Добрый вечер, с вами Николай, и мы играем в Mass Effect. Здравствуйте, мои дорогие. Такс, и сейчас будем смотреть, что нам проходить дальше. Да. На станции мы уже все выполнили, теперь необходимо отсюда уже петлять. Посмотрим. Доктора мы привезли теперь, профессора мы привезли. Так, давайте посмотрим, что у нас есть. Другое. Ничего. Конечно, раскачка такая себе. Честно, после предыдущей. Предыдущая была интереснее. Ну, мне кажется. А это, ну, такое. Журнал. Назначение. Пропавший оперативник. База. Я не знаю, что такое. Алкера. Отправляйтесь на планету Алкера. Там у нас Омеги. Это земли рядом с местом крушения Нормандии. Это потом. Разорение, темпы, питание, подожди, продукт питания. Это у нас... Цитадели. Не хочу. Зайцы. Давайте посмотрим. Преступница. Вот. Биотик. Исключительно силы, внимание, криминальное прошлое, настоящий момент находится в заключении. Словно Джека, самая сильная из всех людей биотиков, немало что известно, кроме того, что ее пришлось прошлое полное жестокости, с ней необходимо обращаться в отдельность сразу. В настоящий момент Джеки находится на турианской тюремном корабле Чистилище. Сервер договорится о ее освобождении. Чистилище. Смотрим. Или поговорить со своей командой. Я не помню, где она. Давай арсенал посмотрим. Ну, по-моему, она не в арсенале. В арсенале у нас наш чувак. Нет, Жуков. Лаборатория за освещение тоже нету. Лаборатория тоже нету. А где же наша может быть девчоночка? Песенка вспомнилась одна. Так, инженерная палуба, кают экипажа, давай посмотрим. Подожди. Медкорпус надо было еще сходить. Ладно. А, подожди, медкорпус здесь. Did you hear? Another colony went missing. Ferris Fields. Ferris Fields. Didn't Hadley have a brother stationed? Miranda. What can I do for you? You have a minute, Miranda? Of course. I'm impressed. As Cerberus operations go, this is one of the best I've been a part of. Cerberus obviously has your loyalty. I suppose you've earned the right to know. Do you remember when I told you how I was genetically altered? Well, that wasn't my choice. My father created me. He's a very influential man and extremely controlling. He didn't want a daughter. I ran away as soon as I was old and brave enough. I went to Cerberus because I knew they could protect me. Я на стрёме. Значит, I assume that Cerberus approved of your enhanced abilities? Of course. Cerberus fully endorses anything that advances the cause of humanity. Genetic alterations included. But unlike my father and his own selfish... They see the bigger picture. And I feel like I have a purpose here. You talk about yourself like maybe. You're just a... I like to know where I fit you in. Are who you are, Miranda. That's easy you for you to... The difference is, you were great before we rebuilt you. I'm great because of it. Your spirit and personality. That's kind of you. I'm not sure I believe you, but thanks for saying it. Thanks for your time, Miranda. I'll talk to you later. Все прикольно, тело у нее там, anytime, все, Commander. Все классно сделано. Лицо. Мне не нравится. Ну, не знаю. Почему-то. Ну почему-то, не знаю, но почему-то мне нравится ее.
Его надо прервать. Смотри, что его надо прервать. Гарус. Здорово, Гарус, как дела? Shepard, need me for something? Have you got a minute? Sure. I thought. And now Cerberus rebuilds the Normandy with a few upgrades to boot. I wish we joined up with them sooner. Так, теперь Cerberus играет онлайн, я думаю, лучше этой женщины. You sure you're okay working with Cerberus? I can't exactly doubt your judgment. Not after I got my own squad killed. How did those mercenary gang? It was my own damn fault. One of my people betrayed me. A Turian named Sidonis. He drew me away just before the Mercs attacked my squad. Then he disappeared. Everyone except me is dead because of him. And because I didn't see it coming. I'm not sure I understand. What happened exactly? Sidonis asked for my help on a job. When I got to the meeting point, nobody was there. By the time I got back to our hideout, the Mercs had killed all but two of my squad. And they didn't last long. Do you know where Sidonis is now? No. His trail vanishes after he leaves Omega. I lost my whole team except for Sidonis. Короче, вот это его. One day I'll find him and correct that. Задание на... Thanks for coming by. Короче, I've got some things to take care of. Как Драгонай же есть. Да, много они взяли. Только я не могу понять. Но, скорее всего, вот этот, ну, Mass Effect 2 вышел после Драгонай же 1. Ну, мне так кажется. Не знаю. Мне так кажется. Посмотрим. Не, Dragon Age классная. Первая часть вообще шикарнейшая. Так, смотрим. Нет. Не так. Как нам выйти? Мега. Фатар. Следование сокрушения Нормандии. Топливный склад. Ретранслятор. Давайте проверим. Урдак, кодекс. Урдак имеет низкую орбиту, среднее разделение военной системы принимает. Бла-бла-бла, карлинка. Запустить сканер. Так, урдак. Умеренный. Зонды 10. Нулевой элемент. Ну давай. Чтобы начать поиск минералов, удержите правую кнопку мыши. Probe. In research projects, iridium is used to upgrade heavy weapons, submachine guns, and assault rifles. Не, ну это интересненько, да, они добавили прикольчик. Можно чуть-чуть допсти. Launched.
типа мини-игра какая-то. Давайте еще один зомби, все. О. Полади. Research projects. Palladium is used to upgrade heavy pistols, armor, and cybernetics. Чё, прикольно. Знаете? Ну пошли посмотрим, что за хитиновая броня. Так, улучшение брони. Ого. Так, не знаю. Отсек Нормандии укомплектован. Улучшенный оборудование древней разоружи. При помощи него вы сможете полностью избавиться от шрамов. Но шрам не появится в зависимости от вашей линии поведения. Не, ну прикольненько. Так, травматический. Для вас это броня. 10% скорости восстановления, штормовой скорости 20% брони. Ну, довольно плохо. Но не вижу смысла. Не хочу. Пусковая остановка ML77. При помощи пусковой используется их еще на 17. Нет. Интересно. Да. Так, теперь в соседний зал, в арсенал, короче. И давайте себе оружие выставим и будем дальше идти. Так, мотыга, понятно. Ручная пушка. Палач. Понятно. Гранатомет. У нас есть два. Излучатель сингулярности. Я думаю его попробовать. Ну почему бы нет? Пускай будет. Кстати, а Заид где у нас сидит? Я что-то не понял, он Заид где-то должен был здесь быть. Так, что дальше? Поехали дальше путешествовать, да? Попробуем еще одну планетку. Надо сказать. У нас тут две их. Эх. Да, ну Escape раньше выходишь. Чуть выше поднимаешься, да, вот так. Здесь эскейп немножко по-другому работает. Так, давайте на топливный склад слетаем. Узнаем, что это вообще такое. Покупка топлива. 0 из 1000. 203 тысячи. Зонды 6 из 30. Хм, прикольно. Сарабарик. Ну давай, сканируем. Probe away.
away. Launched. Launching probe. По чуть-чуть дает. Ну так, не слишком много, но дает. По 200, ну да, где-то по 200. Ну-ка, еще разок. Ух ты. Что-то было. Где-то здесь. Запасы скудные. Все, я понял. Прикольно. Блин, да, опять не то. Так. Что это у нас такое? Вот так. Ага. Ага. Сарбарик 80% это что? Типа исследовано за 80%? А, вот еще. Что это такое мелкое? Не смотрю. Что ты так богатый? Сейчас мы это исправим. Двенадцать 180. Да, неплохо, на 400 почти. Оп, прям оп. Away.
Launching probe. Это же я могу скоро все забить. Да ну не могу я же все вытащить, да? Это было неправильно как-то. Платина. Вообще хорошо. Да, надо искать здесь. Всего понемножку. Пиковое значение иридия 13 114. О, охренеть. Хорошо, что я зондами закупился, да? Уже какая планетка вкусненькая прям. Интересно, что будет, если я все отсюда выверну, я полностью наберу платину сейчас. Я смысла не вижу. Исчерпано. Все. Все выгреб. Понимаете, просто все. Что можно было, я все выгреб с него. Так, топливо не надо. Зомби, да. Теперь сходим потратим. Смотрим, сколько мне. Ресурсов осталось. Опять не подбегал. Да я что-то привык, что техническая лаборатория закрыта. Она раз и открыта. Так, прототипы. Что у нас? Иридиум. Палладиум. Не знаю. 5000 иридиум.
А как мне его набрать, если у меня уже там предел был? Странно. Странно. Так, для третьего машины за последствия медицинского улучшения. Сензорами все. Трианна. Ну давай купим, какая разница. Необходимо платить на 15 тысяч рублей вместе. Для открытия требуется запас пенициллина. Подожди, у меня же был. Или не был. Ну и ладно. Не сильно я хотел трошить дробовик. Стоит ли? Ну, гранатомет можно, по идее, взять. Так-с. No messages for you, Commander. Больше ничего нельзя. Ничего больше интересного не летает, а? Походу ничего. Три планеты. Ну, а, нет, не три планеты. Две станции. Одна планета. Нет, подожди. Это должна быть какая-то планета. Стоп. Ну, вот же ж я вижу. Вендур, это Вендур. Неужели ретранслятор ходит? Здесь должна быть планета одна. Я не понимаю. Ладно. Сейчас, две секунды, я сейчас паузу поставлю. Так, ладно. Продолжим. Фатар. Эан, почему я не могу просто... Ага. Ага. А здесь уже тратится топливо. Стой. Так, смотрим. А здесь уже не тратится, да? Это же хорошо. Так, запись идет? Запись идет, хорошо. I have detected an anomaly. Так, коралл Кера состоит из углерода водяного льда, больших размеров, мало тут не способляет планете держать стратосферу, метан с аммиаком. Хорошо. Богатый. Платина. Мне интересно по платине. Ладно. Сейчас исследуем, будем уже. Высаживаться. Только как не высадиться, надо попробовать. А, это потом. Мне сейчас интересно. Побольше палладе украсть вот здесь.
probe away. Платина. Дальше. Хорошо. Launching probe. Интересно, предел есть или нет? То, что можно найти. Probe away. Вот, 27 497. Ну, блин, хорошо я нажился здесь. Мне прям самому нравится. В смысле, запасы исчерпаны? Не сейчас. 29 800. Ну и ладно. Все-таки сканер нужен. Понятно, приземление. Давай попробуем. Нажмите X, чтобы выбрать предыдущее оружие. Понял. Что это за хуйня летает? Кстати, а мы будем по планетке как, на машинке кататься или пешочком? Или игрушка деградировала? Нормандия. В этом плане игруха деградировала. Надеюсь, мне карту дадут. Давай! Грузись! Так, следующее место крушения. Зашибись. А где я? Карта есть, нет. О! Грузовик, это хорошо. Стоп, я что-то вижу. Жетон, жетон. Что такое жетон? 10 опыта. Чем больше опыта, тем больше свежих погибших членов команды. 20. 20 жетонов. А я думал, мы все спаслись. Ох, ну. Так, 18 жетонов. Ой, не то. Я не то включил ничего. Ага. Это что было? Нулевой элемент. Нулевой элемент. Понял. Наша классная машинка. Что это за памятник? Вообще не заброшен корабля и найдите информацию про ваш экипаж. Почему я не могу на машину кататься?
первая часть разрешала такие прикольчики. Эта часть, я говорю, что деградировала немного. Что-то заметил. Жетон. 5. Нулевой элемент. Ну, упростили. Ну, бывает. Да, давай же прыгни, конечно, сейчас. Так, скворианка, похоже, у нее какие-то паломничества. Пытается что-то притащить на свой корабль, не понимая ее. В качестве няни для моих детей, но как член экипажа, она довольно не самая худшая. Пересмотрев прошлые записи, как слеп я был в это время, я вошел на борт, считая человека венецом эволюции всей галактики. Капитан взял представителей всех этих рас в команду, и что? Как мы теперь, как мы без них справились? И я почту за даже за другого члена экипажа, неважно, где он был рожден, сколько у него рук и какой цвет кожи. Толерантностью. Эффекты толерантности. Ну, это тот, который... чувак был, который... сбоку, который не очень был рад, что инопланетяне на корабле. Ну, что ж ты сделаешь? Какая жизнь. Шлем. Шлем номер 7, потерянный Шепардом. Ну, восстановленный. Забраться не очень. Давай попробуем немножко по-другому. Ну, любой элемент где-то здесь, где-то здесь какие контейнеры. Нет, подожди. А все это внизу, хорошо, буду знать. Десять, еще 10. Ха-ха. И где мне их искать? 150. Вон, вижу. Протыкал один. Сейчас. Собаки мне галкают почему-то. Или показалось? Показалось. Так, 9. Искать 8. Да, 8 осталось. Ладно, пока я здесь понятно. Жокер, немножко у тебя код.
Ну как-то странно. Угу, я отсюда начал бегать. Нормандия, серия 1. Показалось. Там мне показалось, что там светится. Я думаю, жетон. Ну ничего. Пять осталось, да? Где их искать? Четыре. Давай. О, какого пига. Не понял. А, все, понял. Три жетона осталось. Три. Где мне их искать? Давай. Эти флешбеки меня бесят. Два. Два жетончика осталось. Ну ладно, один. Еще где-то один должен быть. Хм. И я, по-моему, уже все пробежал. А, хотя вот сюда надо будет попасть. Залезть наверх. Сейчас. Центр у нас остался неисследованным. Слушай, один жетон остался. Я где-то его протыкал. А, ты мне хочешь сказать, вернись на челнок. Угу. Ой, спасибо. Ну да, прикиньте. Вот жопа за ручками. Мне надо еще один жетон найти и все, и будем возвращаться.
Здесь я был. Здесь я был. Здесь я был. Это очень печально. Блин, меня на сумке. Немножко. Не знаю почему. Да, здесь я был. И здесь я, походу, был. Сейчас, 2 секунды, я схожу, там собака что-то разрывается, чуть попозже продолжу. Так, давайте продолжим. Продолжим. Здесь я был. Здесь я тоже был. Хрень какая-то получается. О, тут быстрее бегает. Тут я тоже был. Там я был. Тут я тоже был. Реально на Dead Space похоже. Угу. Если первая часть не похожа была, то это да, вот, ну, не знаю, почему такой вот Dead Space. Особенно когда сам играешь, вот. Без своих напарников ходишь. Такое чувство, что у меня сейчас вот этот пистолет, который можно модифицировать. Болтер. Не помню, как он называется. Стоп. Нет, пусто. Тоже смотрел. Хрень его знает. О, есть, нашел. Все. Ну, сейчас, 2 секунды. Подсказка. Зал. Так, давайте про. Ой.
чайник закипел. Сейчас надо чайник залить. Так, все, возвращаемся на шаттл. Что это такое? Что это за хрень вообще? Коробка гребаная, челнок. Короче, осторожно. Фью. Хреново. Если в первой части было, блин, ограниченное, короче, исследование планеты, то здесь вообще скудное. О, это... Ну, совершенно нормальный планетик. Памятник. Так, шлем. Терен Шеврон, основной получен очки опыта, 200 кредиты. Найден, двойным, 500 выход. Что-то такое вообще ни о чем. То есть без обид, но это хрень. Действительно, это хрень. Так, Алкер мы обыскали, да? Ой. Упс. Да, на Алкере мы были. Назад. Поехали вот сюда. Что это такое? Не исследовано. На орбиту. Запуск сканера. И пошли. 17 зондов у нас. Умеренно. Probe launched. Да, достаточно. Три зонда запустим. Чисто платим. Далеко? Далеко ушел. Текс. Вообще далеко куда-то меня отправили. Что это такое? Умеренный. Ну, тоже 2-3 закинем. Да, 2-3 зонда и достаточно будет.
probe launched. О, хорошо. Уходим. Блин, опять слишком далеко. Да, неправильно здесь немножко как-то управление они переделали. Мне тяжеловато перенастроиться. О. Все стало. Запасы крупные. Полностью все зонды используем, высосим все отсюда. О, давай. Нулевой элемент, очень редкий. In research projects, element zero is used for bioamp and omni-tool upgrades, which allow squad members who have biotic and tech powers to be much more effective. Launching probe. Так, у меня остался последний зонд. Давай посмотрим. Запасы крупные, то есть можно здесь вообще. Еще играться, играться. О, говорю мне. Да. На него потратим и все. Сохраним. Так, полетели, наверное, сейчас отсюда назад. Затаримся. Блин, да что ж такое? Управление поменяли и все. Делай, что хочешь. We have used half our fuel. Ah. Поехали, заправимся, да. Сейчас я чайник принесу. 2 секунды. Ну, наверное, на паузу поставлю. Так, давайте продолжать. Что у нас дальше? Что мы? Где мы? Мы заправились, мы зонды взяли. Теперь можно... куда мне надо вообще? Нет, нет, ряд. Журнал. Журнал. Цена вместе. Ой, преступница. Джек. Турянская... Тюремный правый частичек и забрать ее. А он где? Не знаю. Вождь, что такое вождь? Добрый вид, мы сильно комбинируем, я нужен.
Вот это я хотел. Точно, не преступница. Воровка. Сейчас район Закер. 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 Цитадели. Подожди. Район Закера в цитадели. Проведите пароль молчания золота. А где цитадель? Мне говорит, лежит цитадель. Кажись, я что-то не понимаю. Это, наверное, через ретранслятор надо куда-то бежать. Ладно, давай тогда уже здесь добьем полностью все и будем перелетать туда. Фатар. Самый ближний до нас Фатар. Я не знаю, что там. Не знаю. Так. Смотрим на нас полетка. Не исследовано. Что тут? Пустите. Так, смотрим. Ба-ба-ба. Здесь сканер. Запасы крупные. Да. Чисто иридиум. Умеренный вышкреб. Еще один зонт кину и все. Достаточно. Блин, опять спешу. Выходим. Такс, курар. Курар, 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 курар. У нас раз, два, три. Три небесных тела здесь. Не исследовано. Что это такое? У нас тут аномалия есть. Хорошо. Давай тогда сюда. Богатые. Вот. Потратим еще зондов 10. Смотря что здесь. Ну, блин, ближе.
Launching probe. Ладно, а ну дойдем. Чуть-чуть до 50 тысяч не доходит. Там можно на корабль улучшить. Да, там какой-то прикол. За 50 тысяч. Ладно. Тут прям. А ну сколько? 52 тысячи. Принять? Шикарно, шикарно. Ладно, давай еще один и все. Launching probe. Текс. Commander, you've received a new message at your private terminal. Данное с падения. Алиенс благодарит вас за предоставленное найденное на месте падения Нормандии. Отправил с капитаном дороже жетона, вы помогли многим людям обрести покой. Благодарю вас. Вопрос. А надо но мне было. Сейчас проверим. Я просто не знаю, зачем оно мне надо. Да, я его потратил. Ну и ладно. Ну уже потратил, так потратил. Просто я знаете, я сейчас одуплился. 50 тысяч ресурса для чего? Для того, чтобы лицо свое почить. Я, ну, не знаю. Я бы, например, этого не делал. Ну, вот мне так кажется, я не знаю. Зачем? Ладно, давай. Так, что ты? Богатый. Платина, надеюсь. Да знаю я, смешно не знаю. Зонт один оставлю. Немножко платинки подзаработаем. Потому что я... немножко порастратился. Десятку я отыграл, хотя бы приятно. Двенадцать с половиной. Запасы все еще крупные. Иди. Давай посмотрим, что ты там нашла.
Так, куда мы прибыли? Что-то два. Что такое два? Странно. И поехали. Так, тут ничего. Тут ничего. Прикольный вид. Непонятные штуки. Так, что-то. Забрать украденные данные и отправить их в Цербер. Что? We've been spotted. On charge. Больно. Больно. Тэкс, давай возьмем вот это. Такс. Почему у меня выключились эти патрончики? Ледяные патроны — это самый цинус для живых. Так, только я не понял, кого мы только что мочили. Так, отряд затмения, если надо находиться в затмении. Роулингзом. Роулинг связан с помощью затмения. И в Сарахне мы предполагали, что Рунзи и Шифру для расшифровки данных решат, как на эту расшифровку могут уйти в годы. Роулинг схватили агента. Хоть и захватом понесли большие потери, но вечно полученные данные стоят того. Допрошен. Допрос закончился неудачей. Несмотря на использование нами самых современных методов допроса, агент Роулинс мог избежать ответов на наши вопросы. Когда мы применяли более жесткую технику допроса, он перенес ее, и в итоге упорство агента Роулинс сопровождало неконтролируемое вспышкой разрешения, но мертвый Роулинс не смог поведать нам шифр. Теперь мы работаем над дешифровкой. Живой. Блин, сделай ей больно, пожалуйста. Так, обойти сейф. Thank you.
карточки, что у нас? Консоль безопасности, окей, подожди, я не увидел. Подожди, мы там были. Платина 800. Вкусно. Вкусно. Так, смотрим. Татаран. Какое, да? Как я умею? Опа. Никого? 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 Ты живой? Нет? На всякий случай. Так, этот компьютер содержит шифрованные разведданные, полученные от захваченного агента Цербера. Данные могут серьезно повредить Церберу, если данные доступны вообще. О, что-то я такое читал. И если мы передадим данные Альянсу, мы получим героя. И если мы передадим данные Церберу... Если оставим данные себе, это отступник. Если передать данные Церберу, то ничего не будет. Почему я так сделал? Почему я так сделал? Потому что я считаю, что надо отблагодарить. Они меня спасли. То есть, ну вот, если брать не меня, именно как человек, а его как Шепарда, да? Вот, они спасли Шепарда. То есть, понимаете? Я считаю, что ему надо... отплатить за доброту. Ну, мне так кажется, да. Такс. Десантник или пехотинец? Десантник. Здоровье плюс 30%, урон 15%, штурмовая скорость плюс 50%, герой отступник плюс 70%, увеличение урона плюс 15%. На ваш инстинкт самосохранения, посмотрим на вас, задача за набой, пехотинец. Здоровье 40%, отступник плюс 100%, 10% плюс 15% стоять, урон 15%, герой отступник 70%, плюс 100%. Длительность действия 15%. Это 40%. Пехотинец. 15%, здоровье плюс 30%, здоровье 40%. Эйч! Что выбрать? Что? 6% урона. На 2 увеличение урона плюс 15%. Да. Не знаю. Ну, я хочу так. Так, поехали дальше. Лорек. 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 Так, у нас арбарик. Чуть-чуть. Стоять. Ну, тут не склад, конечно. Mm-hmm.
по системам. Так, Фаттар, Армада, есть Кайвер Мори. Ну, поехали Кайвер Мори. Или Батала, или Орел. Короче, не знаю, что это. Такс. У нас три космических тела здесь. Богатые. Сейчас, подождите, 2 секунды. Я сейчас покупаюсь, потом приду. Сейчас на паузу пока. Ну что, продолжим. Продолжим. Что у нас? Так, сканирование. Давай. О-о-о. Я так... Неплохо. Со старта, да? Мне платина вообще нужна. О! Не, ну да, но нет. Слушай, оно упорно мне желает. Ну да. 38 тысяч. 40. Ну, 2 тысячи. Слушай, оно... Платина, ну вообще не хочет замечать. Нет. Подожди. Достаточно. Уходим. Так, дальше. Я не вижу. Ага, все, вижу. Опять богатые. Что-то. Охрененно. 18. 2000. Launching probe. Launched.
Launching probe. Прям вообще шикарно. Probe away. 21 900, 29 100. Ну да, чтобы не полностью выпускать. О, тут прям зашкаливает. Короче, такой, я понял. Я сейчас еще пару дронов сюда кину. И все, буду уходить. Задание здесь, походу, нет. Чисто как интерактивная игра, да, они улучшили эту штучку. Действительно довольно интересно. О, боже, прям аж сравнялось, почти даже перегнал. Все, последний зомби, все. А, умеренный, все, достаточно. Уходим. Да. Ой, опять не туда. Ариланг Тртртн, как-то там, 700, если вот так вот сделаем нормально, именно, так, сколько? Одна? Одна планета. Ута. Богатый. Launching probe. Probe launched. Вообще шикарно. Шикарно. Probe launched.
Ой, прости, переборщил. Переборщил. Так, смотрим, что у нас тут есть. Да. А не Орелан Кран. Вообще ничего нет. Для солнца поиск астероидов. Можно было сохраниться и попробовать залететь в солнце, попробовать. Что оно будет? Да, ладно. Остался один в системе. То есть один. Ну да, одна солнечная система. Туманности. Тунаванмуро. Хо. Нулевой элемент. Тут нулевой элемент есть. Тут присутствует. Мы ищем нулевой элемент. Оп. Все, чисто по нулевому элементу. Если он еще здесь есть. По идее, должен присутствовать еще. Потому что нулевой элемент, я так понял, самый редкий такой ресурс. Такс. Да, это надо валить уже, короче, тоже отсюда. Задание выполнять. Я чисто, блин, добываю. Ресурсы добываю, блин. Вместо того, чтобы играть. Все, последний. Достаточно. Текс. У нас какая-то планетка здесь еще баталла. Умеренный. Ладно, проверим, что у нас тут есть. Тоже нулевой элемент. Это хорошо. Чисто нулевой элемент. Поищем все. Большая планета, такие скудные ресурсы. Лови.
много силы. Тоже умеренно. Ня! Болевого элемента нет. Все, значит, уходим отсюда. Да. Скорее всего, на этих планетах, на каких-то, ну, солнечных системах, появится какое-то задание. Скорее всего. Я не знаю, насколько это... Так. Ну, что-то мне так кажется. Да, заправляемся, идем в другой уже. Ой. Так, туманность, змея, местное скопление. Ага, это наша планета. Это Земля. Мама змея. А, это добавим, да. Вот. Да, поехали. Посмотрим, как они ее переделали, да? Кстати, запись идет. Сейчас мы посмотрим. Интересно, и хранители остались или нет? Или как они там? Вот те полуразумные. Материалы и описание улучшены, спрятаны повсюду. Смотрите внимательно. Ну, не повсюду. Ой, тут уже врете мне. Можно их брать? Интересно, можно ли их брать туда? Угу. Четыречка. Ваши способности позволяют вам дольше держать врагов. Ваши способности позволяют вам дольше держать врага в воздухе. Если на стенах еще один цель, поднимет целую группу бойцов в воздух. Вот это интересно. За это спасибо. Ты чего такая? Чикс закинула. Так, да, хранители остались, я только что одного увидел. Вон, собака. Лёва, ты мне чертила. With collectors, try Kasumi's credit services. Так, смотрим. Центральный зал. Да. Много чего непонятно. СПЦ Капитан Келли, кафе Сакера, терминал связи. Кстати, запись идет. Запись идет. Так, ладно, поехали. Please tell me your password, Commander Shepard. Silence is golden.
Good to finally meet you, Commander Shepard. Kasumi Goto. I'm a fan. Good to have you along, Kasumi. You ready to go? I travel light. I've already slipped my things aboard your ship. I'm really glad you're helping me out with the heist. Can't wait to see how you look in formal wear. Cho-cho. I have a feeling you know something I don't. They didn't tell you? They call me secretive. I'm looking for my old partner's gray box. A man named Donovan Hawk took it. And I'm planning to get it back. What's this heist you're planning? Not here, Shepard. I've taken the liberty of getting you some evening wear, though. If that's what Cerberus brought. It'll be fun. And if we're lucky, you won't even have to draw your gun. We should probably wrap this up. You look pretty silly standing there talking to an advertisement. See you on the ship, Shepard. Давай поменяем. Возьмем косу. Такс. Нет, тут, да. У нас есть один. Давай выберем тебя и выберем тебя. Пистолет, пулемет, сюрикен, ручная пушка, залп, выход. Так, смотрим, отряд. Удар тени, выход, продажи карбуз, завинальщики, неожиданно, сокращающий удар. 12 очков. Удар тени. Перегрузка. Ага, замечательно. То, что мне необходимо было. Здоровье, мощность оружия. Тоже самое здесь. 1, 3. Перегрузка. Либо сюда 4. Воробка по одному из двух направлений, по-моему, для разведчиц улучшает техническую подготовку к смысле, снижая выгодность на уровень. Слушай, когда мы носим оружие письмо. Такс. Здоровье плюс 20, мощность оружия 80%, время остановления минус 25%. Мощность оружия 25%, потом здоровье плюс 20, время остановления 18%. Здоровье плюс 20, мощность оружия плюс 25%. Минус 18%. Ага. Разница меняется, мощность оружия, время остановления умений. Почему не могу? Стоимость один. А, сегодня удар тени. Я теперь открылся. Все, я понял. Спасибо. Поехали дальше. Такс. Косо. По магазинам. По магазинам. Feel the weight! Every 5 seconds, the main gun of an Empress-class dreadnought accelerates 1 to 1.3% of light speed. It impacts with the force of a 38-kiloton bomb. That is 3 times the yield that the City Buster dropped on Hero... Figured they say something about our weapons. Yes. Shut it down. What? Do you seriously think? Yeah, okay. Sorry for the inconvenience, sir. Our scanners are picking up false readings. They seem to think you're dead. I was listed as missing in action a couple of years ago. Would you mind checking in with my captain? He can reinstate you in our system. He's just past the scanners on your right. You'll have to make him scream up. Yes, I see the problem already, Commander Shepard. My consul says you're dead.
Your sergeant said you could help. Usually you'd have to go through the station security administration to react, then to customs and immigration to regain access to the Citadel itself, and probably a stop by the treasury. But I can see you're a busy man. So how about I just press this button right here, and we call it done. You're not big on formalities, are you? I'm with them right up until they keep people from doing it. There. I just saved you about 9 days of running around. I see you, should head up to the Presidium and tell them you're still... The Council probably wants to talk to the one who got them their jobs. I will. Yeah. Having anyway, something else you need? Or can I get back to work? I should be going. You need anything else, let me know. Yeah. Интересен, так что не пофиг на тебя. Так, поехали. Численный транспорт. Нет, надо сюда. Терминал связи, подожди. Снаряжение, сувениры, бар. Численный транспорт, терминал связи, численный транспорт. Сирка, склад, численный транспорт. Связи, кафе Закера. О, кафе Закера. Мне надо купить еду. Еда купить. I hear this is the best place for food on Zakharovart. You heard wrong. This is the best place for food on the whole damn Citadel. Yeah, здрасте. Fine, fine. I just need to pick up some spices. Aminodextrous and amino sinister, if you have it. Какого хрена я не могу с ним поговорить? Деликатесы. Заберу. Да. Книга «Путь». Популярная историческая повесть, чем написано человеческим, бла-бла-бла. Человеческий писатель Дрю Карпишин нам рассказывает о нескольких жизнях, разрушенных шовинистическим клубом Цербера. You don't mix your spice chirality. What cooking school did you say you went to? I don't go to cooking. Деликатесы куплены и будут доставлены на Нормандию. Бла-бла. Это хорошо. Здрасте. Ну, как насчет рекламы? Since these stores are owned by the council, do government employees... Yes, in fact. What's your position? I'm a former Spectre. My goodness. I didn't know Spectres quit. I don't believe you qualify for a discount, though. How about if I throw in an endorsement from the man who defeated Saren? You are Shepard? My goodness. The increase in sales would certainly be worth offering a discount. What do you need me to do? Just voice your endorsement into my console. I'm Commander Shepard, and this is my favorite store on the Citadel. Excellent. I will get my clerical VI to add it to our advertising immediately. Герой плюс 5. Так, космический хомяк. Маленький пушистый грызун смотрит на вас и словно улыбается. 7000 кредитов. Чё? 7000 кредитов. Чё? Чё, блин? Рыба! О! Возьмём рыбу. Да. Так, смотри, корабля Нормандия СР-1. 416, пускай будет. Цитадельгетов тоже пускай будет. Ладно, хомяк, пошли. Ремонта. Всякую хрень купил, блин. Стоп. Сувенирная лавка. Да хрен, блин, всяк спамить мне, блин. Забрали. Здравствуйте. Human. Человек. Небский. Hey, excuse me. What? Look, I know our races are. You are kinslayers. You're Admiral Hackett. Let the There's nothing I can do about that. You hunt Geth. Geth, pirates, mercenary scum. That's dangerous game. I don't like your kind, but I'll help the enemy of my enemy. I'll give you a discount. Thank you. Just get the hell out of here before I change my mind. Так, урон снайперской винтовки. 50 тысяч кредитов. Урон
пистолетом. Урон, пистолет-пулемет, вспомогательная обойма. Максимальный запас патронов увеличится на 10%. Ооо, хорошо. Да. Жилеты гида. Здоровье повышается на 5%. Вот такое. Снайперская винтовка Клык. 6000 кредитов. Как хомяк. Визор тень. Урон взрослый на 65%. Все тоже чушь. Так, пистолет, который мне неинтересен, крупнокалиберный пистолет тоже мне неинтересен. Хотя, ну, снайперку можно улучшить. 191 тысяча, боже. So what do you think? Maybe a shotgun? Не, ну в будущем, да, в будущем у меня будет побольше денег, скорее всего. Но опять же, жалко, что здесь снаряжение нельзя, как раньше. Ну, то есть оружие собирать и, получается, продавать. Почему нельзя, не знаю. Видите, они здесь немножко поменяли. Бар. Снаряжение, терминал связи, общественный транспорт. Стоп, терминал связи. А что такое терминал связи? Зачем он мне нужен? Там, дискач опять. Вот они тут туалеты сделали, понимаете? Женщина-то куда зашла? Это мужской туалет. Не, это прикольно. Действительно, это прикольно. Молодцы. То есть я же говорю, они оживили мир. Они оживили базы. То есть если раньше было нелогично немножко, что... А, типа мне сюда можно только... Здрасте. Как у вас дела? Калиса been seen in Al-Jilani, Western. I interviewed you 2 years ago when you first became a... You presented your... Do you have a minute? You spent the whole time trying to make me look like I was selling out Earth you to the count. You proved me wrong in the end. I just want to give your story. Sources claim you were at the heart of the Presidium during the Battle of the Citadel. It's fair to say the course of the battle hinged on your words. If true, you told Admiral Hackett to abandon the Destiny Ascension, sacrificing nearly 10,000 lives, including the previous Citadel Council. It was time for us to find our own path. I was born on Earth, pulled myself out of the worst holes there were. That day, we stood up, despite ourselves. But what about interspecies relations? We have a new council, new friends. We took a tragic vacuum and created an opportunity. Unless you're saying humanity and our many partner species don't deserve that chance to excel. Don't insult them. It's beneath you. Commander Shepard, first human specter. Hero of the Battle of the Citadel. Check bid. We get it? Пускай будет так. Не знаю, что я с этого понял, но пускай будет так. Так, реклама, слушай, неинтересно. Реклама. Have you tried Galaxy of Fantasy yet? I love that game. It's based on Turian mythology, but it's really fun. I hear it has 11 billion players now. Интересно. Так, поехали тогда дальше. Общественный транспорт, склад, склад. И вот сюда еще. Не знаю, что там. Что-то есть. Пойдем посмотрим. Причем у нас сегодня чисто ознакомительный такой, короче, ознакомительная серия, да. Ну, потому что не получается мне задание понабирать. Выполнил задание с журналисткой. Все журналисты же нашли шлистов. Да, давай так скажем. Да нету сейчас честных журналистов. Это чушь. Нету. Честных журналистов сейчас нету. Все продажные и работают на пропаганду.
Come on, please, you have to help me. I need to make something nice. It's for a date. Fuck. Sorry, honey, man. Source reports that the attack on the human colony of Freedom's Progress is being investigated as a possible terrorist attack by dissidents from former council races. Да, они базу переделали. Причем конкретно, непонятно, куда идти, непонятно зачем. Я там долго разбирался, теперь здесь разбираться еще. Давайте побежим к кораблю. Greetings, Earth Clan. You will find many excellent ships for sale here. Only slightly used, yes. You ever had ramen? It's a delicacy back on Earth. I'm sorry. I'm trying to take a statement here. There's nothing to talk about. She stole my credit shit. Arrest her. I did not! Just because I'm a Quarian! I need you to stop and take a deep breath. You're mocking me, Earth Clan. Just because the Vault Clan need... It was a poor choice of words, sir. I apologize. I'll see if I can find out what happened. Sir, we'll do all we can... All we can to resolve this. We don't need civilian help. If you do happen to find the chit... You say you're falsely accused? A minute later, he runs up with C-Sec and accuses me of stealing his damn chit! You say she stole your credit chit? She must have. When I left the Serta Foundation store, she ran right into me. How does running into you? That's how pickpockets work. They bump. You can't turn your back on these. Are you sure you didn't leave your chit at the Serta Foundation? Of course not. I didn't even buy anything there. That chit stayed in my pocket. You say you're falsely accused? Was walking to the... A minute later, he runs up with C-Sec and accuses me of stealing... They ran into each other outside the Serta Foundation. Is it possible the chit fell out of his pocket there? I guess. Sure, all I know is I didn't take it. Yeah, they've got a lot of nice models. I'd like to buy one and take it back to... A ship would make a great pilgrimage gift. You know about the pilgrimage? I traveled with a Quarian who was on hers. Wow. I didn't know anyone here would do that for one of us. Do you know who's telling the truth? My Omni-Tool can tell the Quarian doesn't have a chit on her. But she could have You know what Quarians are like. And she's definitely a fake. Let's go. Be careful out there. Так. Подожди. Журнал. Совершенно разумно, гражданский суд, преступление, найдите критику. Мне надо понять, где она была. Где она была? I just got a refund and exchange, and I was told to pick up the wrong jail converter here. I don't think you have the right. Они... I felt her hand go into my pocket. When I checked, my credit chit was gone. I didn't even touch you. You know what Quarians are like. They take anything not welded to the deck. Sir, I'm gonna... Look, it took me a long time to get this refund. It's a Cision Omnigel converter. Короче, надо было облазить здесь все и посмотреть, где-то должно быть, возможно, возможно где-то завалялась эта гребаная кредитка. Этот склад вообще непонятно, что и зачем мы сюда вообще зашли. Ну и ладно. Поехали дальше. Wouldn't a refreshing, delicious Tupari sports drink hit the spot right now? Good day, citizen. With respect, the foundation is not concerned with profits. A portion of our sales. You know what would make your an endorsement? Oh my! You're Shepherd, aren't you? It's a deal. Just speak into my console. Блин, если я так неловко чувствую, выпрашиваю. I'll work it into our advertising. Выпрашиваю эту скидочку.
Так, запас пенициллина. 25 тысяч кредитов. Да, возьмем. Лента жизнеобеспечения. Система зажигания. Так, сервировал создать микросистему. Микросимуляторов и микропенициллина, чтобы увеличить время выживания. Взрыв по 70%. 6600. Пускай будет. Может быть, я, конечно, это покупаю, но посмотрим. Так, дальше. I'm Commander Shepard. And the nerve enhancements say that there are occasional motor control side effects. Jake loves to run. What if it makes him fall down? Jake is fine, Rebecca. He's a perfectly healthy toddler. Гребаные маленькие твари. Если бы вы знали, для чего они нужны здесь. Ну, блин, кстати, найти. Welcome to Sarin's. Do I know you? No, but I know you. Even a senior. Yeah, I've been getting that a lot. Please, look around the store. It's a pleasure to have you here. You know, I use quite a bit of It's a shame so few understand their own equipment. You wouldn't believe how often. Oh, I would. You know, I like you. I'd be thrilled. But I don't... Don't worry about it. Absolutely. I'm Commander Shepard. Так, смотрим. Кредитов у меня 109 тысяч осталось. Эффективность технического уровня членов экипажа возрастает на 0%. Защита от урона. Щиты барьеры брони членов увеличится на 10%. Это надо. Вих. Все, больше ничего. We can use this. So which tech module are we supposed to get? With confusion. I thought you knew. What? No. All I heard Varanus say was, pick up a module. Ah, my favorite customer. What can I get you? Avolus was in here not too long ago. Did he drop a credit chit? Oh, yes. He bought some environmental system drivers, then left without his chit. I didn't notice he'd left until he was already gone. If you see him, tell him I have it here. Mm-hmm. Thanks for your time. I'll be here if you need anything. Thanks. You claim you did. Please move along. You forgot your credit chit at Serona's applications. The clerk is holding it for you. Oh. Well. The Quarian could have stolen it. I'll close this event report, but I'll be watching you. Get a permanent residence, or I'll run you in for vagrancy. Hmm. Thank you. I wish I could give you something more than words. Can you take care of yourself I from guess. Here? Thanks. Я люблю делать хорошо. Так, смотрим. По-моему, все, я поблазил, да, уже? Общественный транспорт, общественный транспорт. Короче, можно здесь перенестись, я так понял. Это же у нас не все. Это у нас не все. За первый уровень 27, за первый... Да, немножко непонятное слово. Shepard! Welcome back to the ranks of the living. Да, Роу, I wasn't sure you got my message. It's been a long time, Captain. It's Admiral now. Admiral? They made me Udina's chief advisor. I'm glad you... I spoke to Udina. He never listens to me. Ever since he got the seat of the council, he thinks the stars shine out of his ass. I'm still not There's been a lot of talk since you came back. I wanted to give you a chance to explain your actions. Maybe get the council to see things from your point. You let the previous council die during Sovereign's attack on the Citadel. They feel you'll always put human interests before galactic. Rumors that you're working with Cerberus haven't helped. What are you doing out there? Cerberus seems to be the only group who cares about our missing I feel for those colonists, Shepard. But they went out to the Terminus systems to get away from the... But you can. Or at least you're trying to, and I get the sense there's more going on here. The Reapers are collectives? We hadn't considered that. If they're a front for the Reapers, this is big. Udina and the others have spent the past 2 years... I tried to get the truth out, but they don't want to see it. It's just easier for them to accept Sovereign as a Geth warship. Are they blind? The VI in Ilos shut itself down.
You're the only one who spoke to it. Just officially, the existence of the Reapers has been dismissed as a We both know the truth. But I've spent 2 years fighting that line. It's not like you to give up, Anderson. I haven't given up. But I have to be realistic. It's up to you to stop the... Udina keeps close tabs on that designation. I know you're doing your best. My best. I'll keep the council and the alliance. Anderson, we need to talk about... Shepard. What are you doing here? Stop by to see how Anderson was doing. Somehow, I'll have to make sure to speak with the rest of the council and let them know. You know they refuse to meet with the commander. And you know they have good reason. Anderson, ass. I didn't mean to get you in trouble. Don't worry about it. Once Udina cools off. Besides, if I get fired, people will ask questions. So he'll keep me on. How the last couple of years treated you? Working for Udina isn't how I planned to spend my twilight years. Sometimes it feels like I'm just beating my head against a wall. Knowing the truth about Sovereign is brutal. It's nightmare stuff. I can't blame others for not wanting, but I know how important it is. So I keep trying. Fighting the good fight, right? I'm too old to go race the front line. That's got to be yours. I better go. Of course, Shepard, I understand. I wish I could do more to help you. Mm-hmm. But if you ever want to talk, I'll be here. Just... Да, я тебя понял. Короче, президиум они, я так понял, обрезали до вот этой комнаты, что ли? Ну не... Чё? Не, серьезно? Прикиньте. Они президиум обрезали до этой комнаты, боже. Какая херь. Вот это бред. Все, возвращаемся на базу. Харе тут бегает. Прикиньте. Блин, я в шоке. Да, они проделали, ну, вот эта часть, конечно, базы бы прикольно сделана, все интересно, побегать, пошариться, посмотреть, но, ну, простите меня, то, что было в первой части, они настолько обрезали, я в шоке. Там было скудное, но здесь... Короче, хрен с ним, я... Не, ну ладно, не зря я взял членов экипажа, но... Сейчас с экипажем поговорим и все. Будем на этом, наверное, заканчивать. Ну, сейчас посмотрим по времени, что у нас там. Я вообще на запись ставил? А вот это будет жизнь, если я не ставил на запись. А ну стоп, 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 а ну. Все, хорошо, записывается. Такс. Ну что, пошли. Commander, you've received a new message at your private terminal. Ладно. Улучшение, уточное сообщение. Такс. Мы получили от вас данные, затмение. К сожалению, смерти клиента. Нам предложили известное свежение шипка. Но не очень интересно, неизвестный шипка. Уже начала отличная работа. Ой. Стоп, назад. Вы живы? Эмили Ванг. Так, вы живы? Как же получилось, что вы... на выгоне, на сильном интересе, на выгоне репортер. Блин, репортер. Ну да. Так, в ответ на пропавший оперативник прочитано. Ободряющие слова. Спутница Шаира, как мне думала, что мои ободряющие слова вам помогли. Что мне рано слышать, что ваш бежит со мной не звучит, но чувствую, что я снова направляюсь в тьму. Всевозможно, что те, кто пьется даже с ним, воевались не с моим разумом, а чувством сердца. Шаира, спутница Шаира, Шаира, не знаю, как это. Шаира.
не помню. Доктор Хлоя Мишель. Как там шепот, я была очень рада слышать, что вы живы. Не случилось ли нам с вами вирус? Когда я обрадовался, узнал, что вы выжили, я думал, что он мог погибнуть. Я оставил ему несколько сообщений, но... Если вы знаете, где сейчас Гаррус, я был очень рад получить от него весточку. Так, данные с падения Нормандии. Альянс благодарит за предоставленную бабло. Это мы прочитали. Хорошо. Так, мне найти Гарруса. Рассказать ему про то, что он торчит кому-то какое-то сообщение. Так, смотрим, дядя. Shepard, how can I help? Have you got a minute to talk? Yes, we'd like... Work on Genophage was more than just study. What was the special task group doing with the study Krogan? At first, as I said, but... Krogan population was increasing at faster rate than expected. Krogan were adapting to Genophage, overcoming disease. What did your team do when it learned that the Krogan... Personally led a science team. Geneticist created new version of Genophage, released it onto Chanka, other Krogan-centric areas, re-stabilized... I doubt you told many people wanted you to know... Should get back to work. Talk more later. Next time tissue synthesis has to compile. Good for free time. Угу. Да, да, да. Вам все хорошо. Так, броня. Назад. Улучшение брони. Травматический модуль. Платина 15 тысяч. Полностью установлен броню всех отрядов. Аварийные щиты. Платина 25 тысяч. Технический генератор. Пуля. Понял. Пускай будет. Улучшение оружия. А почему? Ну я ж купил. Слышите вы, блин. Улучшение оружия разработать специально, понятно. Необходимо урон снайперской винтовки 1. А зачем я его тогда покупал? Наверное, на той базе надо было все-таки купить. Возможно. Может нет. Не знаю. Что делать? Как делать? Зачем делать? Я не понимаю! Помогите! Так. Шкафчик для оружия. Ой, ладно. Арсенал, арсенал. Где мои остальные? Так. Надо понять, где они у меня находятся, и с ними надо будет периодически общаться. Gone. They're all gone. But we'll get them back. Shepard and Lawson are on it. We'll get your brother back. Make sure the collectors pay for Tim. Надеюсь. Кто-то здесь уже лежанку себе обостроил. Access to this room is currently restricted. Ага, понял. Хорошо. Что это?
Зейд, здравствуй. Шлюнковый стоит, шлюпать. Beauty, isn't it? Pride that of the Krogan warlord, Kazak. Used to run the blood pack out of Omega about 17 years ago. Wasn't even a job. The guy just thought he'd hijack a freighter I was hitchhiking on. Big mistake. I goaded Kazak into one-on-one combat. Took out his legs, grabbed his gun, and killed every blood pack bastard in the room. That was the most beaten Krogan I've ever seen. Kept the helmet to remind me of that pained expression. Понятно. Что именно непонятно? А что за наблюдение? А, камера наблюдения, охренеть. Инженерный зал. Понятно. Давай каютка к экипажу. Я не знаю, где они. Живая система жизнеобеспечения, левая смотровая палуба. Тут кто у нас? Касуми. Роза. People are talking out there. And I hear it all. The Red Rose. That used to be my calling card when I first started out. Когда я только начну, я слышала Розу. It wasn't until I met Keiji that I realized how silly it was. He had a way of making you realize when you were just being sentimental. I stole that on a dare, believe it or not. There was a big museum show coming to Ilium. Artifacts from Earth going on tour. Very high security. Keiji dared me to steal this. So I broke in, hacked the security, put a few guards to sleep, and replaced the piece with a worthless duplicate. They never knew the difference. My first museum job. Nowhere near the last. That's my favorite piece, painted for me by a child prodigy from Elysium. She was the cutest thing. She was kidnapped by slavers who hoped to sell her on Omega. I wasn't about to let that happen. I set up an idea as a buyer's rep to get a special tour of the slaver's vessel. Once aboard, I freed the girl and smuggled her off the ship. She painted that for me on the way home. I'll never forget how it felt to watch her work. Вылить. А мигают, смотрите, да? Конечно, было бы прикольнее, если можно было приблизить, но ладно. I usually travel hidden away in cargo bays. It's nice to be able to look out a window for a change. Здесь тебе нравится. Don't laugh, I like those books. Romance novels, crime novels, the classics. There's something about the feel of actual paper in your hands, their musty smell. It's relaxing. Keiji used to find books for me while on the job. Some of these are more valuable than the objects he was hired to steal. Прикольно. Пошли дальше. Так, жилая палуба, система жизни обеспечена друг другом. Смотрим на палубу, женский туалет. Понятно, значит, там кто-то будет жить у нас. Too dangerous for them in New Canton. I'm shipping my family back to Earth. You can afford that? Cerberus looks out for their own. They're funding the transport for me. Так, пошли посмотрим сюда. У нас здесь еще есть немножко. А, кстати, сдать задание повару. Commander, those I've already thrown together some of my calamari gumbo. Here. Truth told, it's based on an Asari recipe. Seems a little cannibalistic to me with their tentacle heads and all, but they ain't no good grub. Anyway, thanks again. You really came through. Пожалуйста. Так, доктор. Access to the AI core is restricted. Зашибись. Так. Rupert, there's something different with tonight's meal. Seems like you put in more food and less ass. Yeah, yeah, keep talking. Ланды. Ну, пошли тогда вот туда в край, скорее всего. Да, там у нас получается еще один наш член экипажа. Груз. Shepard, need me for something? Have you got a minute? Can it wait for a bit? I'm in the middle of some calibrations. Talk to you later, Garrus. I'll be here if you need me. Угу, всё понятно.
Все, друзья, будем сохраняться. Ну, такое. Серия такая не очень, так что не обижайтесь. Ну, побегали, посмотрели. Корабль прикольно сделали, да, мне нравится. То, что открываются некоторые комнаты. Когда там поселяются новые жильцы, это прикольно. Что женский туалет? Тоже прикольно. Все это прикольно. Все, друзья. До следующей серии. С вами был Николай. Пускай все будет хорошо. А мы встретимся завтра. Да? Все. Пока-пока. Пока.